очередная квартира на осмотр. Пойдемте посмотрим, что у нас получилось. Это у нас двухкомнатная квартира. Мы ее делали полностью под ключ. То есть были демонтированы пол, все стены, обои, все, новая электрика, новые стены, новые двери, все новое, короче. Здесь уже вот мебель у нас появилась, диван. Посмотрите на вот эту икеевскую лампу красивую. Собирать ее тоже не так легко. Она состоит из многих частиц. И 84 штуки вот этих цветочков, и их надо каждую отдельно вот так приклеивать, грубо говоря, кликовать. Стоит она 49,99. Этот столик 5,99. Диван у нас с атриума. Он тоже что-то в районе 200 с чем-то. А, вот эти все-таки у нас 34,99 стоят. И 8,60 с этой стороны почему-то карниз поменьше. Так, это у нас Беста под телек. Он у нас 114 стоит. Вот так открывается. Сюда под телек. И вот, когда нету прям конкретного дизайн-проекта, то приходит заказчик такой в шоке, такой: здесь будет диван, нет, здесь будет диван, нет, здесь будет диван, потом нет, здесь будет диван, а здесь телек, да. Я говорю, давай посередине поставим сюда эти розетки и интернет. Нет, хочу бок. Зачем, не знаю. Зачем? Вот хочу вот так, чтобы он прям сбоку был. Окей. Потом что в итоге? Секция здесь, это здесь стоит. И высота тоже. Если поставишь, то она будет закрывать. Даже ничего не войдет. Вот эти все маленькие косяки лучше всегда сразу заранее продумывать и дизайн-проект делать. Здесь не виноват ни строитель, ни заказчик. Просто такие вещи случаются, говно случается. И потом это просто квартира пойдет под аренду. Шкаф атриум. Обратите внимание, качество. Просто. А стоит он, по-моему, сейчас я посмотрю свою подсказку. 285 евро. Здесь уже такие отбитые кусочки. Для натрия, наверное, меня это в суд подаст. Ну, мы за правду. Мы тоже косячим, но мы исправляем. Посмотрите, какие картины. Здесь потом можно Анджелину Джоли повесить, туда Брэд Питта или что-нибудь там, Бэтмена и Робина, Джокера, как вы хотите. Этот просто можно поставить, я бы его поставил бы туда, в коридорчик. И где у вас будут шкафы, тоже заранее знаете, какие будут, где они будут, чтобы мастера приехали, ну, то есть когда приехали, не ставили в этом месте плинтуса, чтобы потом не было вот таких зазоров, чтобы не копилась туда пыль, грязь. Шкаф приставили и сюда его подсоединили, как вот к обналичнику. Тоже здесь обналичники с двух сторон. Здесь мы стенку наращивали, чтобы он сюда поместился. Здесь резали, чтобы тут поместилось. Пол у нас был керамзит с бамом, размешивали, полностью его заливали. Ламинат паркет у нас на полу. Порожки, это у нас по стандарту так должно быть, чтобы ламинат или паркет он просто не вскрылся. Многие хотят вот так сделать его сплошняком, это вообще проблем нету. Но мы за это как бы ни гарантию не даем. Я, кстати, не готовился к видео, я сейчас уже у нас 8:30, да, вечера. Буду говорить вам, что какая мебель стоит. Вот эта кровать 245 евро в атриуме. Она получается 140 на 200. Вот этот икеевский шкаф 145 евро.
Браймс, это, да, модель Браймс. Зеркало, сюда можно повесить. Ну, эти вещи обычные. Эта лампа у нас 29,99 в Икее стоит. Карнизы 19,97. Шторы вот эти, получается, 59, если я правильно понимаю. Тумбочка, это цены нет, но сейчас придет заказчик и скажет нам эту цену. Пойдемте дальше. Двери обычные, выход УСБЦ, ручка вот серебряная тоже взята. Сюда поставлена вот эта защита, но обычно мы ставим на ручку, так более красиво, может просто биться. Плинтус идет и с этим, с обналичником сразу, как плинтус. Добор. Зеркало 29. Такая тумбочка 49,99. Это у нас 11,99. Дверь у нас тоже со скидкой, она так 350 стоит, мы сделали скидку 250 и тоже вот обналичники. Доборы, то есть плинтуса идут. Вся у нас комната, кстати, вот это сверху лампочка 13,99. Так, пойдемте в эту ванну. Здесь у нас полностью был демонтаж. Полностью демонтаж. Вся ванная кабинка старая была. Стояк, трубу мы меняли в самый низ, тройник. И чтобы вот этот получилось душ мусано, нам пришлось делать этот короб. Этот смеситель гроховский хороший, джунгли. То есть если его включить, отойди. То есть где вот я стою, вот, отойди, пожалуйста. Я вот в носках, вот вода течет. Ничего здесь уже даже сухо полностью. Если даже моешься, если у тебя расстояние где-то 1,50 м, здесь полностью все сухо будет. Пластмассовые обналичники с этой стороной. То есть здесь все рассчитано у нас. Мы меняли этот. Ну все, мы здесь все по новой делаем. Сантехнику, трубы. Посмотрите, как плитка положена, силикончик, реплаги. Не под 45, извиняюсь, но обычный, красивый, стандартный уголок. Не портит вида вообще. Вот здесь, посмотрите, как здесь он запилен. Вот сюда приведи. Все красиво запилено, аккуратно. Так что пойдемте на кухню. Кухня тоже Икея. Сколько стоит она, сейчас придет заказчик и мне цену скажет, я просто уже не помню, сколько там она стоила. Какие нюансы тут? Технику надо было ждать 3 месяца, в итоге мы технику купили отдельно. И вот этот, видите, здесь не сходится тоже, потому что здесь должны быть оригинальные крепления под посудомойку. Посудомойка тоже была куплена отдельно. Мы просто ждать вот этих креплений, они так и не появлялись. И был вариант, просто купили какие-то панели железные в виде вот такой рамочки и закрепили. И вот из-за этого надо было выбирать. То ли были щели, или вот так вот, как вот получилось. Или если были бы щели, то она бы еще не так крепко держалась бы, со временем могла оторваться. Тут у нас все обычно. Микроволновая печка встроена. Шкафчик. Плита, духовка, все вот эти приборы, свет управляется, можете куда угодно его приклеивать. Здесь у нас был туда вот этот, как объяснить, проем, мы его гипсокартоном закрыли, вентиляцию пустили отсюда, которая идет на ванну. Тоже оттуда закрыли его, чтобы здесь было вровень, потому что от этого места ты ничего не выигрываешь.
И вот так. И немножко по-другому мы эту кухню определяли. Мы хотели холодильник сюда впритык, поэтому мы сделали здесь вот такой подоконник за подлицо. Видите, розетки у нас на холодильник были здесь, потому что рассчитывали, что холодильник будет прям к окну. И он должен у нас, холодильник, быть здесь. Здесь должно быть 30 сантиметров от холодильника. Потом начинается плита, духовка. А в итоге получается так, что заказчик идет, сам все чертит, нету дизайн-проекта. И такие ошибки, когда сборка кухни начинается, что вот там вот дырка под вытяжку, а розетка здесь. И приходится вот так вот всю эту мебель резать, думать, гадать. Посудомойка не там розетки, микроволновку тоже никто не знал, что она здесь будет. И розетку не поставили, потому что никто не сказал, никто не спросил. Ну, так вот и получается в итоге. Цены будут ниже. Но заметьте, как еще красиво плинтусики разрезаны. Здесь у нас бардак, потому что мы сейчас вот эту столешницу, купленную белую, установим ее вот сюда. Будем ее устанавливать. Сидишь, ну как-то вот так вот, на 80 сантиметров она будет. На фотографиях потом увидите. Вот поставили стол, установили. Кухня готова, можно посидеть спокойно. Помыл, нарезал, приготовил, достал с холодильника, что надо. И все, сел спокойно, кушаешь. 10 часов вечера или ночи, уставший, выжатый, но доволен, что квартира наконец-таки завершена. Придет сейчас довольный заказчик и будет радоваться этой квартире. Заказывайте дизайн, и у нас ремонт. И вы будете тоже довольны, счастливы приходить в уютную квартиру. Всем до свидания.